Раз И лидеры становятся алкашами-отшельниками, и там ну, двойки становятся депрессивными, тоже загоняющими себя, и тоже на стакане или на чем-то, и все уходят в минуса. Вот эти все измененные состояния, когда человек э, э, не просто, ну, можно просто выпить. Вообще проблем никаких с этим нету, да? Да, там куда-то пришел, вам весело, прикольно, вы тусуетесь, и так далее. Все зависит просто, от дозы, понятно, да? Ну, в конечном итоге. А люди, которые сидят на системе, это люди, которые уходят от реальности. Нет реализации, все не нравится. Для того, чтобы избавиться от того, что не нравится, надо уйти от реальности. Уйти от реальности ⁇ это изменить свое состояние, то есть жить в бессознательном состоянии. И вот так вот... пухануть. двигануть, нюхнуть, ну, что-нибудь сделать чтобы твое состояние, твое, состояние было измененным, и ты уходил от реальности. Просто уходил от реальности. Ну, это же, знаешь, есть статистика, сколько там горилка загубила людей там, и все остальное. А, а что не имеет статистики такой, что сколько у нас спасла людей? Вот. Выпил стакан, блять как-то можешь жить. Ну, смотри. Я тебе, могу, я тебе могу так сказать, ну, если как бы на мое мнение, отсрочка не является спасением. <связать> ты просто отсрочил, <связать> ну что-то нечто, да? И растянул во времени. То есть э, по нормальному, если проанализировать ситуацию и понять, к чему это приведет, то лучше было закопаться сразу. Ну а так ты помучил себя какой-то период времени и всех своих окружающих. Ты их настолько заебал, что они тебя готовы все завалить сами. Но ты все равно живешь. Ты живешь убивая все вокруг себя. Сам. А почему? Потому что ты в бессознательном состоянии постоянно. А еще находится сердобольный, говорят, ну же, это же не вин, это же водка. Да вин да не виноват. Вообще ни в чем. Она не вообще ни Я не отвечаю, вообще ни в чем не виноват. Ну а что, не можно каждый день выпить стаканчик, это что, плохо? Почему не можно? Конечно, можно. Можно, да. Конечно. Ну, если больше нечем заняться, то почему нет? Смотри, когда человек э, занимается чем-то, то, что ему на самом деле нравится, и то, что ему приносит искреннее удовлетворение, ну, ему просто некогда. Ну, реально некогда. Одним некогда, а вторые понимают, что в измененном состоянии в голове, извини за выражение, одна херня. Вообще, там нет вообще ничего нормального.